Главная опасность любого вируса – это осложнения, которые наступают вследствие заболевания. Как проистекает обычная вирусная инфекция, любая? Сначала у нас сопли, горло, да, а потом инфекция опускается ниже, в бронхи и в легкие. И ни для кого не секрет, что причиной трагических исходов грозного коронавируса является именно воспаление легких. И поэтому, если уж не удалось уберечься нам от вируса и заболевание все-таки началось, очень важно не пустить инфекцию вниз, да? То есть вылечиться раньше, чем она опустится в бронхи и в легкие. И чтобы это сделать, мы используем мощную силу гравитации. Она нам помогает. Когда мы ходим вертикально в обычном положении, да, то у нас сила тяжести тянет слизь и жидкости нашего организма, тянет вниз, в бронхи и в легкие. Да? Но если мы тело переворачиваем, то гравитация начинает работать на нас. И отток слизи, отток жидкостей начинается из бронхов и из легких. И именно в этом секрет эффективности очень простых приемов, которыми мы с вами хотим поделиться. Гравити-практики Андрея Молодцова предлагают упражнение очень простое, когда мы закрепляем человека за ноги, и он вращается по полу, массируя всю грудную клетку. И вы можете посмотреть этот ролик на нашем канале Гравити-практики Андрея Молодцова. Сейчас небольшой ролик об очень простом массаже, который рекомендуется и детям, и взрослым, и даже грудничкам. И в свое время, в суровые 90-е, он нам помог вылечить сына от хронического бронхита, когда уже антибиотики не помогали. А вот этот массаж, он творит чудеса. И, конечно же, эти чудеса творим не столько мы, сколько великая сила природы, да, великая сила гравитации. Welcome! Сейчас Андрей покажет этот массаж. Поехали! Итак, сейчас я покажу простые 4 упражнения, которые позволяют нам улучшить лимфодренаж в организме, создать отхаркивающий эффект и облегчить симптоматику и, скажем, прохождение там бронхитов и всех связанных с кашлем ситуаций и болезней. Итак, первое движение, трехручки. Обязательно теплые руки должны быть, расслабляем. И дальше вот эти кончиками пальцев движение должно быть не ударное, а движение должно быть расслабленное. Вот такое вот движение должно быть, легенькое. Начинаем с этой части тела, да, это нижняя часть легких, и проходим до ключиц, до начала шейного отдела. Важно делать проглаживание, то есть мы как бы сгоняем все и начинаем простукивать вот такими вот движениями. Один раз, второй раз прошлись с одной, со второй стороны. Достаточно. Сделали поглаживающее движение. И следующее движение это вот такие, но не рубим, а как бы хлюпаем. Вот такие легкие пальчики растопыриваем. То же самое проходим в том же направлении. Снизу вверх. Вернее, сверху вниз. И опять обязательно поглаживание. Следующее движение ладошками. В это время, если ребенок или пациент будет звучать, то это даже будет очень здорово помогать практике. Вот попробуй во время того, как я стучу, запускаем процессы и опять сгоняем. И завершающее движение мы делаем ручки в кулачки, но тоже не бьем, а обязательно вот таким вот образом простукиваем. Вот такие вот 4 простукивания позволяют нам. Делаем это с каждой стороны. Ложись на бочок. Лицом туда, Саша, лицом к камере, так, чтобы было видно. И то же самое, ложится человек на подушке, чтобы у него, да. Тут можно подушки по-другому ставить.
чтобы тебе удобно было. Да? Хорошо. И то же самое начинаем. Вот у нас окончание легких. Да? Точно так же начинаем движение. Сначала погладили, потом пальчиками прошлись, погладили. Хлюпающие движения ударами круглой ложкой. Видите, пальцы раскрыты, это важно. Дальше. И пошли. И потом. Да? Устраивается работа. Поворачиваем. И теперь завершающий как бы грудь. Здесь, да, почувствовал, что ты бежишь. Здесь важно понимать, что здесь у нас сердце, да, поэтому надо постукивать и делать легкие аккуратно. И если это делается, скажем, в женском теле, здесь тоже молочные железы, тоже их. Мужчин. То есть мы делаем такие движения. Вот тоже начинаем вот такие вот. И больше внимания вот сюда, там где у нас бронхи. Точно так же начинаем с нижней части отходим. И то же самое. Согнали. Дальше такие же движения. Совершаем. Все, Спасибо огромное. клиент жив и готов. Можно делать деткам, даже маленьким, даже Да. грудным, да, Всё, ничего да, вредного в 100%. этом нет. Да. И это можно делать для профилактики, если какой-то ОРЗ, да, чтобы кашель, чтобы эта респираторка не опускалась ниже, да, то есть мы переворачиваем тельце и гравитацией выгоняем это наружу. Вот. Или если это уже застойное явление, есть какие-то хронические заболевания, осложнения в дыхательной системе, то есть в любом случае это работает очень хорошо. Ребят, 5 минут массажа Да. и антибиотики нам не нужны. Совершенно верно. И можно обойтись смело без них. Спасибо вам огромное. Пользуйтесь на здоровье. Спасибо.